Привет-привет! Ловите подборочку классных фильмов на вечер. Первый фильм с названием «Анестезия», который вышел в 2015 году в жанре драма, триллер, криминал. Вторая картина с названием «Ожидание», который вышел в 2016 году в жанре драма. Третий фильм с названием «Как сумасшедший», который вышел в 2011 году в жанре драма-мелодрама. Четвертый фильм с названием «Анрио», который вышел в 2019 году в жанре ужасы. Завершает подборочку фильм с названием «Американский психопат», который вышел в 2018 году в жанре триллер. Поэтому приятного просмотра. Буду благодарна за подписку и лайки. До следующей встречи. Пока-пока.